Здравствуйте, Максим Иванович. Сегодня мы порежем роторы на вот этой вот Honda Accord. Покупатель жалуется на вибрацию, поэтому мы срежем небольшой кусок с этого ротора и посмотрим, решит ли это проблему. Правда, диски немножко гнутые тоже, мы посмотрели. Сами колесные диски, много колодки еще, поэтому мы просто вытащим колодки, промажем их все и порежем ротор немножко, прям очень-очень чуть-чуть. Ну, вот наш тормозной ротор, будем мы его резать на вот этом аппарате. Вот он, наш аппарат, сейчас мы его сюда зарядим и все будет красота. Вот наш патрон, который мы поставим сюда, вот так вот. Вот так вот мы его сюда поставим. Подожди, сейчас я тебя сюда поставлю. Вот так вот он схватывается. Покрутим. На обратную сторону всегда забываю. Вот так вот. Сейчас мы его сюда затянем, чтобы он сидел на роторе хорошо. Вот, затянули. Вот ротор стоит у нас в аппарате в нашем станке. Ставим наружную чашку. Зажимаем. Вот здесь специально есть такой вот шпынечек. Им можно зажать ротор, чтобы он хорошо сидел. Далее на ротор нужно поставить цепь. Или в нашем случае вот сюда упала вот такая вот пружина. Эту пружину мы сейчас поставим на наш ротор. Так, вот сейчас его обтянем. Опа, поставим ротор. Обтянули. Так, теперь у нас есть органы управления нашим станком. Отжимаем резаки, чтобы они свободно ходили. Отводим их немножко при помощи вот таких вот ручек. Наши лезвия уходят немножко внутрь здесь. И сейчас нам нужно его немножко сцентровать, скорее всего. Сейчас мы его сюда вращаем, эту ручку. Мы его сейчас сюда вот так вот принесем. Но вот он не совсем ровно стоит. Как бы желательно, чтобы эти биты были на одинаковом расстоянии от него. Отсюда вывод. Здесь вот такой вот болт. Мы его сейчас быстренько открутим. И вся вот эта вот бандура с резаками может быть пододвинута вот сюда. Ну, примерно одинаковое расстояние у нас сейчас. Зажимаем болт и включаем станок. Здесь разная настройка, разной скорости. Но мы порежем этот ротор на минимальной скорости и снимем минимальное количество материала, которое можно. Лучше всего срезать маленькое количество. Так, вращаем вот эту вот ручку для того, чтобы наше лезвие слегка коснулось ротора. Ротор вращается здесь. Вот, только оно начинает чиркать, останавливаемся. Вращаем другую ручку, чтобы второе лезвие село на поверхность ротора. Тоже начало чиркать. Сейчас принесем его весь до самого конца. Вот он режет. Немножечко. Но это все просто настройка. Приведем его до конца. Снимем всю ржавчину с него. Окей, все. Вот он прошел свои границы. Сейчас мы принесем лезвие еще чуть-чуть немного. Это в дюймах, и это тысячные дюйма. То есть обычно 2 деления. Вот, это будет очень такой легкий рез. Маленькое количество материала мы снимаем. И здесь тоже вот мы на нуле.
Вот так вот. Два деления. И зажимаем лезвие. Зажимаем лезвие, чтобы они не двигались. Цепь обязательно на роторе, чтобы не было вибрации. Поэтому аппараты, которые режут прямо на машине, без цепи, без всего, это не очень хорошо. Это самый лучший. И здесь настройка. Барабан, драм и диск. Двигаем рычаг в сторону диска, и он начинает медленно-медленно его резать. Сейчас вот он начнет, посмотрим, сколько он срежет. Вот так вот. Пока он это делает, можно пойти и почистить суппорт, промазать все, пошуршать колодочки немножко, и сейчас потом все на место поставим. Вот, сейчас он порежет, занимает где-то около 10 минут. Чем ниже скорость, тем лучше качество пореза. Чем выше скорость, тем хуже. Ну вот, мы здесь, где наш суппорт, ну или скоба от суппорта. Я вытащил все направляющие, почистил их, мы их заново промажем. Так как мы не меняем колодки, мы оставим оригинальные клипсы, просто прочистим вот эти вот дырки. Единственный способ, который я нашел это сделать, это дрель вот с такой вот щеточкой, насадкой, где можно все это прочистить хорошо и потом промыть. Таким образом старый солидол не остается внутри и не препятствует движению направляющих, и суппорт работает хорошо. И пойдем посмотрим на наши колодочки. Вот наши колодочки. Нужно им дать новую поверхность для того, чтобы было все хорошо и качественно. Но я пойду их пошоркаю прямо на асфальте вон там вот, потому что у меня наждачки нету. Вот, я промазал все направляющие, пошуршал колодочки. И мы видим здесь то, что у нас на роторе есть место, где он немножко убежал у нас. Вот где он гнутый, вот почему вибрация есть у человека. Отсюда вывод. Мы его... С этой стороны нет этого места, а с этой стороны есть. Поэтому, ну, в теории я должен порезать его с двух сторон опять. Но так как я не хочу сокращать жизнь этого ротора и снимать слишком много, я порежу его только с одной стороны, там, где он там, где у него нету правильной геометрии. И, короче, сейчас придется резать его еще раз. Надо было поставить, наверное, на немножко повыше скорость, потому что можно один слой снять на высокой скорости, даже если он будет немножко шершавый и неровный. Второй рез будет на малой скорости, и за счет этого поверхность ротора будет хорошей, гладкой. Вот наш ротор готов. Теперь мы, видите, нету нигде блестящей части на поверхности ротора, поэтому как бы теперь он, можно сказать, true, как говорят американцы. То есть он теперь весь ровный, геометрия ротору возвращена. У меня нету наждачки, но у нас есть вот такой вот аппарат на воздушной дрели. То есть мы им сейчас пройдемся по поверхности ротора. Это делает то же самое, что и наждачка, в принципе. Вот, теперь поверхность ротора должна быть идеальной. Сейчас мы его остановим, чтобы можно было безопасно проверить все и посмотреть на него. Сейчас все уберем. Вот сейчас у нас здесь абсолютно новая поверхность. Чувствуется как стекло, нет никаких неровностей вообще. Все, снимаем ротор, ставим обратно.